Если честно, очень счастлив, что, блядь, мы смогли в этой сложной борьбе дотащить, не сдаться и не сломаться, и выиграть эту команду. Могу сказать, что завтра будет еще вдвойне сложнее, но ребята все это осознают, и я их на это настраиваю, и мы очень хотим выиграть турнир. Всем огромный привет, огромный респект, кто за нас топил с самого начала и верил. Блядь, мы постараемся сделать все, что от нас зависит, обещаю. А там, блядь, уже как бог даст. Слышишь, что ты сказал на трене, когда ты вот с P250 на Тверском РСПе уже стоял, типа бегал, ничего не я делал? Я чуть-чуть заорал, блядь, на команду и сказал, блядь, сука, всем все угомонитесь нахуй, блядь, успокойтесь и слушайте меня, блядь. Мы сейчас их выебем, просто, блядь, надо делать то, что я говорю, блядь. Сказал, блядь, мне какая-то, не знаю, неназемная сила помогла, блядь, я вышел 2 раза вверх-вниз, выебал там, блядь. Дупри, по-моему, без шансов, и пацаны включились, и мы их разъебали, блядь. Вот как-то это так было все. Жестко, Даня, ну, сука, мы так рады, блядь. 2-1.